Люди дрожат от стужи северной злой весной. А мне показались лужи небом на мостовой. Я расплескала небо, волны бегут гурьбой. Если ты здесь не был, мы побываем с тобой. Мы побываем всюду. Ведь кто уцелел в огне, знает, что жизнь — чудо. Молодость — чудо вдвойне. В 41-м на полустанках я встречала юность мою. Жизнь неслась полковой тачанкой. Жизнь пылала, как танк в бою. Я узнала мир не из книги, и когда обернусь назад, вижу, как мы прощались в Риге, чтобы встретиться у Карпат. Потому, где б теперь ты не был, всюду кровные земляки. Под одним почерневшим небом мы выскребывали котелки. На привалах одних мерзли, было жарко в одних боях. Фронтовой горьковатый воздух, привкус пороха на губах. Если вновь на спокойном рассвете будет прерван наш чуткий сон, если снова ударит ветер в паруса боевых знамен, не смогу я остаться дома в нашей комнатке голубой. У знакомых дверей райкома нам прощаться опять с тобой, тихо вымолвив «до свидания». Автоматом плечом припасть, пусть проглатывает расстояние бесконечной дороги пасть, пусть опять кочевать по свету, пусть ударит со всех сторон фронтовой горьковатый ветер в паруса полковых знамен. Декретом времени, эпохи властью у ветеранов мировой войны жизнь красным на две разделила части, как некогда погоны старшины. Цвет пламени, цвет знамени, цвет крови. 4 долгих, 30 быстрых лет. Не стали мы ни суше, ни суровей, а только в сердце от ожога след. Как на войне чужой болеем болью, как на войне чужого горя нет. 2 разных жизни, 2 неравных доли, 4 года, после 30 лет.